друзья, вы на канале Городской Натуралист. Зовите меня Исмаэль. Сегодня 11 ноября 2025 года. Я не доехал несколько километров до деревеньки, потому что там получается так, чтобы остановиться на ночлег, я как раз попадаю вечером вот на территорию двух деревень. Останавливаться на ночлег возле деревень — это очень неразумно. Даже просто из-за собак, которые там бегают везде. И даже если собаки эти просто описывают мне палатку, что они могут, то они любят тут описать что-нибудь, собаки, да? Один раз мне рюкзак они описали. Я просто поставил возле столба рюкзак, а собака подбежала и написала чья-то хозяйская причем. А здесь такая куча камней. Я думал, может, это остатки какого-то строения, но нет, это притащили эти шахтеры. Здесь это место меня привлекло тем, что это такая плоская равнина, которая возвышается над дорогой. Примерно на 2-2,5 метра, наверное. Ну, в общем, местами больше, местами меньше. Там дальше 3 метра, наверное, она уже возвышается над дорогой. То есть, если на ней остановиться, то ни один человек с дороги не увидит, где я нахожусь. Здесь по дороге растет вот такие вот интересные цветы. Этот цветок вырос в какой-то ямке, выкопанной кем-то, непонятно. Интересно проверить, как телега двигается по вот такой местности каменистой, где песка-то нет. Это каменистая пустыня конкретно называется. Здесь растут вот такие кактусы. Эти кактусы называются львенок, леонситу. Я не очень понимаю, почему. Возможно, потому что он цепляется. Здесь, однако же, проходили ослы когда-то. Но у ослов-то здесь нет еды, и, может быть, их здесь не будет. Так, вот я здесь плохо проезжать, хотя мне все равно придется съехать в эту ложбинку. Почва здесь состоит из гранитной каменной крошки и пыли, в которую со временем превращается гранит в процессе выветривания. Тащить телегу несложно, лишь бы не в гору. Так, теперь надо это как-то вытащить. Итак, друзья, я вытащил телегу на плоскую каменистую равнину, где не ступала нога человека. Вообще не видать ни следов, ничего, ни мусора. Просто плоскость. На ней валяются камни. Но тут проходили ослы, козлы. Ненавижу ослов. После того, как они мне мешали спать. Вот их следы. Ослы обитают в Атакаме как раз в этом районе, в провинции Уаско. Это обычные ослы, которые когда-то сбежали, совершенно одичали и расплодились. Пользы от них никакой, а вреда для хрупкой экосистемы Атакамы довольно много. Но закон в Чили написан таким образом, что охота на ослов разрешена лишь в рамках местных культурных традиций, когда местные устраивают на них родео, облавы, и делают из ослов колбасу, которая называется сальчичон. Так колбаса спасает экологию. Тут следы не очень хорошо видно. Я не пойму, следы какие-то, они не четкие очень. Вот, ну что, местность прикольная. Посмотрите, как классно смотрятся. Камушки классно на ней смотрятся. Растений вообще нет. Вот на таких каменистых участках могут встречаться метеориты. Потому что здесь много-много лет
никто никогда не ходил, ничего не ворошил, не переворачивал. И все, что сюда падало, 1000 миллионов лет потом было здесь. Только тропинки сделаны животными. Вот эти нечеткие параллельные линии, лишенные камней, и есть очень старые тропы, проложенные когда-то дикими осликами. Есть им тут явно нечего, но именно по этой равнине они куда-то постоянно перемещаются. Сами следы остаются здесь очень долго, а возникают они только в период дождей, когда земля намокает. Телега так подпрыгивает на камушках. Ну, тащится. Вполне тащится. Так. Ну вот. Вот это. Это след. След гуанако явно. А вот это след осла. Копытце. Вот. Оно как конское, только маленькое. А это гуанако. Тут и те есть, ребята. Вот след гуанако. У него копытца, не копытца, а такие лапки на две стороны, 2 пальчика. А у ослика 1 пальчик. Вот ослик, вот гуанако. Вот ослик, вот гуанако. И те, и другие тут ходили. И тут ездил бульдозер. Фига он камень раздавил. Чем дальше я иду, тем легче. Я уже ушел далеко от дороги. Меня сейчас не видно будет. Просто так даже. Без всяких ухищрений. Для безопасной ночевки необходимо ставить палатку вне поля зрения проезжающих мимо людей, вдали от дорог и от любых тропинок, особенно по которым ходят люди. А вот тут, фига себе, это тропинка ослов. Это ослиная тропа. Вы слыхали, люди, про ослиные тропы? Ослиными тропами. Книга так называться должна. Вот тут. А это гуанако, это не ослы. Но ослы тут ходят конкретно по своей тропе. Я надеюсь, сажать тут нечего. Они, видимо, ходят на водопой. Там где-то у них есть что-то пить. В том районе. Мое предположение о том, что ослы ходят на водопой, оказалось абсолютно точным. На следующий день я смог в этом убедиться. Там севернее находится оазис Тотораль, в котором в низине есть деревья, трава и открытая вода. Но там же находится и поселок, так что ослы пробираются туда по ночам и снова уходят в пустыню. Тут у горы еще одна ослиная тропа, более старая. Дорога совсем далеко. Ну, я тут сейчас пройду, смотрю, что есть в окрестностях. Это же интересно. Здесь много камней. Ничего себе. Посмотрите. Посмотрите, какие прыжки.
Это неслись гуанак. И вот он прыгнул, нога здесь и нога тут. Поэтому такие глубокие. Тут гуанак убежал с большой скоростью в эту сторону, куда я иду. А это ослы накакали. Гуанак поскакал здесь, и он очень сильно ударял своими ножками, пальчиками об землю, отталкиваясь. Куда-то потерял я след его. Но это не важно, я же не охочу на гуанаку. А вот кактус. Это такой же кактус копиапо, которых я видел перед этим. Далеко я ушел от телеги. Ну, здесь совсем местность такая каменистая. По такой телеге, конечно, не проедет. Интересные камни. Бывает, что камни колятся вот такими треугольниками, квадратами. Из таких камней очень удобно складывать эти какие-нибудь сооружения. Вот смотрите. Вот что бы сказал Скляров, увидев этот камень, он бы сказал: это его болгаркой отпилили. Тут. И вот еще следы болгарки там есть. Ну, на самом деле это гранит, так вот он и колется сам. Я использую камеру GoPro. Звук может быть плохой, извините. Но стабилизатор не работает у меня с хорошей камерой. Такой нехилый ежик. Ежик. Без головы, без ножек. Это от этого кактуса. Отвалился и засох. Ну что, тут куча строительного материала. Можно построить рифуху, вспомнить старое. Потому что я уже строил рифуху. И мне нравится это дело, это интересно и весело. Но вот где его построить? Тут ослы ходят, там ослы ходят. Неохота камни далеко таскать. Но непонятно, можно ли выровнять здесь какую-то площадочку. Как вот они тут засели, эти камни-то. Потому что если здесь выровнять просто, то здесь недалеко таскать валуны. Ну, в принципе. Нормально.
На слинной тропе не хочется ставить, на совсем ровном месте тоже не хочется ставить. Там одна ослиная тропа, тут еще ослиная тропа. Но они в основном ходят по той тропе, потому что там свежие следы, а тут старые. Где я был-то? Где тут я камни-то пинал? Ну вот то место, что мне понравилось. Нужно очистить его от обломков камней. Камни тут легко убираются со своих мест. Они не вросли в грунт, как это бывает в плотных руслах высохших рек. Это место проще подготовить для установки палатки. Тут хороший грунт из мелкой гранитной крошки, из которого можно сделать удобную лежанку. Телега тут не вязнет, легко катится, только камни мешают. Место под палаткой я выравниваю с помощью своей самодельной лопатки. Формирую из этого песка лежанку, немного полукруглой формы, чтобы лежать там было удобно, так как на вогнутой поверхности вес тела распределяется равномернее, чем на плоской. Ну вот почва подготовлена, приступаю к установке палатки. Палатка у меня самая, что ни на есть китайская, во всех смыслах. Дешевая, короткая, пропускает воду, но зато она очень легкая. Для начала необходимо обязательно придавить углы палатки камнями. Ведь если внезапно подует ветер, палатку банально может подхватить и унести за 3-9 земель в боливийское государство. Колышки в каменистый грунт забить сложно. Проще привязать веревки к большим камням. Но камни необходимо выбирать такие, чтобы веревка на них держалась и не слетала. Для этого приходится ходить и искать камни вытянутой формы, похожие на кирпичи. Слава духу пустыни, таких камней здесь хватает. Веревку я привязываю к камням так называемым академическим узлом, который будет легко развязать, но который самостоятельно не может разболтаться и развязаться. Академический узел похож на прямой и на хирургические узлы, но веревка перекручивается так, как показано на этой картинке. Таким образом, при рывках он не так сильно затягивается, как прямой узел, и его легко развязать обычным способом. Камни тут легко вывернуть из грунта. Но этот камень на ощупь мне не понравился, я не буду его использовать. Он имеет поверхность, похожую на рашпиль или крупный наждак, и может перетереть веревку или повредить ткань палатки. Вставляю в палатки каркасные дуги, которые состоят из трубок, сделанных из стеклопластика. Они не очень хорошие во всех отношениях по сравнению с дюралевыми, но это же была дешевая палатка. Я бы купил палатку подороже, но дорогие палатки почему-то делают всегда ярких, издалека заметных цветов. Во всяком случае, в Чили есть в продаже только такие ярко-красные, желтые, оранжевые палатки. Может, это и хорошо для поисков альпинистов с вертолета, но не для маскировки в пустыне. Пустынного цвета палаток не существует тут вообще. Эту палатку я покрасил латексными белилами, чтобы, так сказать, запятнать и закамуфлировать. Цвет вышел неправильный, для этой местности подходит при наличии растительности, напоминает местные кусты, но не подходит для песчаных участков. Планирую на следующий поход сшить палатку самому из той же ткани, что использовал для изготовления тента и корзины на своей телеге. Камни, за которые привязана палатка, я утяжеляю дополнительными камнями. Это важно при сильном ветре, что может начаться ночью. Складываю в палатку рюкзак, коврик и все необходимые вещи для ночевки. Снаружи не следует оставлять никаких важных вещей, которые могут украсть.
Это очень важное правило. Все вещи должны быть внутри, одежда внутри, обувь тоже внутри, так как в эти вещи могут забраться всякие пустынные козявки, типа пауков, скорпионов, клопов и скалопендра. К тому же обувь снаружи намокает от росы. И, наконец, обувь утром можно просто не обнаружить возле палатки. Как это не смешно, но в практике туризма обувь могут уносить койоты, собаки и даже лисы. В одном из национальных парков США одна лиса стащила у богатеньких американских туристов больше 30 пар обуви. Но вот все внутри, я буду приступать к постройке ветрозащитной стенки из камней. Такая стенка на языке кечуа называется пирка, а на испанском их обычно называют просто рефугио, то есть убежище. Так как стенка у меня будет тонкая, в один ряд камней, то внизу необходимо использовать самые большие камни. Следующий слой может быть поменьше. Камень этот очень тяжелый, его приходится ворочать, перекатывая по земле. Необходимо найти то положение, при котором камень будет лежать плотно и не болтаться, а его верхняя поверхность должна быть как можно более плоской, чтобы положить сверху другой камень. Переставил на него камеру, чтобы снимать дальше. Камни подходящей формы приходится долго искать и таскать. Но это себя оправдывает. Из камней негодной формы стенку сложить вообще невозможно. Она развалится, и это может быть опасно. Камни неправильной формы или мелкие можно навалить в виде вала. Он тоже защитит палатку от ветра, но это будет чересчур долгая работа. Ведь набрать на целый вал необходимо огромное количество камней. Проще использовать крупные камни, хоть их и приходится искать, приносить и долго притирать один к другому, как конструктор или лего, как сейчас говорят. Самое главное, чтобы камни легли друг на друга как можно плотнее, чтобы было меньше отверстий и щелей, через которые будет дуть ветер. Камни не должны болтаться. Если не удается пристроить камень никаким боком, его пока стоит отложить в сторону и поискать новый, более подходящий, или положить маленький, заполнив им выемку или щель, и потом перекрыть большим камнем. Возня, конечно, получается еще та. Но что поделать, такая стенка очень хорошо защищает от ветра. В принципе, здесь можно было бы обойтись и без стены. Не сдует, но я стараюсь использовать материал для тренировок в постройке таких сооружений. Чем больше мы практикуемся, тем лучше получается. Результат мы увидим уже утром, а сейчас я буду поскорее заканчивать постройку стены и ложиться спать. Продолжение следует. До новых встреч в пустыне Атакама.